Всем привет! Сегодня уже замечательная погода, солнышко светит, уже так тепло-тепло. Мы с Женей сейчас пойдем в лес. Машины, как видите, нету. Антон уехал в Черкассы на ремонт, опять задолбал. А мы вот идем в лес. Женя в новом спортивном костюме. Ему бабушка принесла как раз хорошо. Тоненькая кофточка, олимпиечка, штанишки и нормально. На, корзинку. Держи. Пожалуйста. В общем, хотим посмотреть грибы и лисички. Не факт, что найдем. Даже ножик с собой не брали. Взяли только маленькую корзинку. И сейчас сходим, посмотрим. Ну, в крайнем случае, букет цветов соберем. Шишек наберем. Погуляем. Одним словом, что-то не открывается. Шишки? Ну, хорошо. Мы идем по шишке. Как видите, я даже взяла с собой очки на всякий пожарный, чтобы лучше видеть, что нас окружает. В лесу, конечно, прохладнее, чем там. Там как бы солнце светит, жарко, а в лесу так, свежо. Ну, у меня олимпийка, уже не тоже, если что, застегну ему и будет нормально. Придумала, куда деть ключ от дома, решаю подцепить его себе на цепочку. Иду теперь звеню. Оно звенит. Что? Холодно? Ну все, вот так оставь. Да? Да. Понятно. С корзинкой. Ку-ку. А ты куда идешь? Что? За сысками он идет. Вот что-то зеленое. Это мох. Да? Да. Мягкий. Да. Мягкий он, конечно. Тебе тепло? Да. Шапку нужно было не одевать. Можно было одеть кепку. Ну, я одела на случай, вдруг в лесу будет холоднее. Но, в принципе, холоднее, ну, не настолько, чтобы одевать шапку. Она тоненькая в любом случае. Вот здесь уже не холодно, потому что солнце нас греет. Ну, перевожу. А вот здесь уже не холодно, потому что солнышко нас греет. А там малина будет скоро. И мы... Посмотрим. Да, и все рано. Она еще только цветет. Ну, пошли посмотрим только. Рано. Понимаешь? Ну, я хочу просто посмотреть. Нам в другую сторону. Какую. В такую. Вон туда. Мы с Антоном говорили о том, чтобы брать с собой тачку, ну, возик, и ходить в лес за большими палками, чтобы, ну, как бы, насобирал веток больших, крупных. И можно топить котел. Он там, конечно, нарубал много дров, но они как бы не безграничные, они заканчиваются рано или поздно. Нужно рубать новые. А в лесу можно вот собирать бесплатно. Под ногами лежат ветки, большие ветки. Вон там целое дерево лежит. Такое. Можно ходить. И это, кстати, очень близко возле дома. Собирать и топить котел. Такая поляночка там красивая. Ох, как же я люблю лес. Как я люблю природу. Речку. Два дерева в одном. Видишь? Да, два дерева в одном. А тут вот упало дерево тоже. Сухое, можно пилить и на дрова. Лисичка возле нас где-то. Лисичка возле нас где-то? Да, Да ты что? где-то здесь. С чего ты это взял? Где-то здесь ходит возле нас. Ну, все возможно. Возле слышим, Иди сюда. она шагала. Она шагала.
А ты знаешь, что лисичка только ночью охотится? Днем она прячется в норе, спит. Тут такие красивые цветы. А где ее нора? А вот смотрите, в цветке сидит Где ее какой-то жук. наверное, упадет. Нет, не упадет. Оно так растет. Пойдем Да. сюда. Вот смотрите, как много деревьев, которые можно пилить и просто брать на дрова. Они же сухие, и они как бы, ну вот, видите, сами упали. Смотри, какая тут ямка. Ямка. Можно споткнуться и упасть. Можно, но не нужно. Да? Да. Тут могут просто упасть на животик и все. Да. Разбиться может. Ну, может. Пойдем. Говорит, меня подожди. Вот стою, жду. Пойдем? Смотри, здесь папоротник растет, прям в пеньке. Прикольно? Красивый. Не надо руками трогать. Вот. Ну, мало ли, пускай растет. А что из него будет? Ну, вот такие красивые большие листья будут. Вот вообще поляна. Здесь куча деревьев. Здесь лежат, там лежат, вон там лежат. Ужас, как много. Дрова под ногами, скажем так. Иди за мной. Говорит, я иду за тобой. Корзинку. А может, мы найдем грибы. Или шишки. Есть такая большая трава, Жене почти по пояс. Иди сюда. Что там за цветочек? А цветочек, кстати, лекарственный. Называется мать и мачеха. Клади его сюда. Пожалуйста. Хороший цветок, лекарственный, полезный. Вот след кабанов, кстати. Выкорчеванный пенек. Пойдем. Пойдем дальше. О, вот еще, причем свежий. Они так вот роют, жуков ищут. Находят и съедают. Да, у нас в лесу есть кабаны. Но они не настолько глупые, чтобы кому-то вообще показываться. Они так далеко прячутся и уходят, что по сути никогда их не встречала. Они же везде шукают. И вот, смотрите, свежий след кабанов. Ужас. Такая красота вообще, такая яркая, фиолетовая. А там нора лисы. Где? Вот там. Да ты что? Нету там норы. Пошли дальше. Вот когда-то на этом месте я находила лисички, но сейчас их не вижу. Их здесь нету. Значит, люди ходят куда-то дальше в лес. А мне дальше в лес идти как-то неохота. Хочется сразу найти, нарвать и домой. Это вообще, смотрите, как густо, как много. Красота ведь? Мама. Да. Там- Чего только стоит сам звук леса. Сколько птиц, столько пения. Красота ведь. Эта вот полянка находится совсем близко возле двора нашей бабушки. И называется она Зеленая Балка. Здесь когда-то так близко была вода, что... это было очень давно. Там, в общем, такие, как, не озера. Короче, можно было копать, несколько раз лопату в землю воткнуть, и вода уже как бы вверху была. То есть очень близко была вода здесь. И там такие большие ямы, в которых раньше была вода. А сейчас там очень много в кустах нор лис. Но мы туда не пойдем. Все-таки ходить по лесу это одно, а вот к самой норе лезть я не фанат. Мало ли там у лисы, например, лисят, и она нападет.
Ну, короче, я трусиха. А я и не боюсь. Ты не боишься? Нужно просто взять палку и сразу бум-бум-бум, и все. Смелый мальчик у меня растет. А здесь вот так много цветочков, которые Женя называет братики и сестрички. Говорит мне, что ты трусиха, тут следы есть. Вот, так много здесь цветов. Может, это от лисы? От лисы? Ну, не знаю. Будем шукать палку. Да зачем? Пойдем домой. Короче, мы по тропинке, по дорожке будем идти понемножку домой. Красота. Было бы хорошо на это видео какую-то музыку наложить, но так как в лесу своя атмосфера, своя музыка, это пение птиц, то, думаю, музыка просто здесь не нужна. Так красиво. Ты пожелала? Пожевала. Хорошо. Вот Где мы его- сесть на лавочке в лесу и сидеть часами можно слушать птиц. У всех разные голоса, и так красиво, так особенная мелодия леса. Вот опять, смотрите, много этих звездочек беленьких. Красота. Там уже выход из лесу, уже совсем рядом. Что? Что ты сказала? Птички. Что они делают? Вы это видите? Ну, вы тоже видели, как птицы играют между собой или дерутся. Не знаю, что они делают, но, блин, это так прикольно. Они в догонялки играют. Догонялки? Да. Все возможно. И так рядом вообще. Класс. Класс, да. Птички такое умеют. Мгм. Смешные. Мы ушли в лес. Папа уехал в Черкассы. Ну, мы не скучаем, нам хорошо. И без него интересно. Никто не ноет. Тебе не интересно? А мне нормально. Он всегда ноет, когда мы идем в лес. Ноет и ноет, ноет и ноет. А мы пойдем до бабы. Да. Эта дорога уже совсем рядом. Ты знаешь? Да. Боже, я в шоке. Ребенок знает дорогу домой. Ну, мы здесь часто раньше гуляли, но это было давно. Но тем не менее он знает. Бабы, Смотрите, как красиво. ты знаешь, что мы уже Жалко, почти конечно, дерево, но дошли? красиво. Фотографирую, а он меня тянет и говорит: пошли, пошли. Чудо. Мне хочется. Да Класс! Смотрите, какие здесь красивые цветочки, розовенькие. Да. Только не топчи, аккуратно. Очень А красивые. давай их сорвем. Нет, не нужно, они плохо пахнут, но очень красивые. Эта трава, я не знаю, как называется. Кто знает, пишите в комментариях. Ну, вряд ли вы это знаете, но тем не менее, они пахнут очень плохо, но красивые. Вот такая полянка здесь совсем рядышком возле бабушки. Здесь есть стол, лавочки, куча мусора, который я снимать не хочу. Люди здесь отдыхают, гадят и не убирают. Здесь обычно один костер, второй костер. Выбрось. Шишки таскает. Пойдем? Пойдем, конечно. Да, бабы, да. Одна бабушка дома, вторая бабушка на работе. В общем, я так понимаю, что сегодняшний влог будет две части, потому что одна часть это лес, а вторая часть, скорее всего, это будет что-то дома. Там мне нужно таскать землю на клумбы, возить. Опять? Да. Ох, сейчас почухаю кое-кому ножку. Мы идем домой. Будем таскать землю для клумб.
Еще Вася хотел запускать какой-то самолет. Он смастерил. Вроде он его как-то называет типа леер или как-то так. Боже, что у меня с волосами? Это капец. Ладно. Ничего. Так что вторая часть следует. Будет второе видео. Это первая часть. Домой. Продолжение следует. Ну, в общем, мы вышли из лесу. И вторая часть сегодняшнего влога, скорее всего, будет в следующем видео. Так что продолжение следует. А мы идем к бабушке. Смотрите, какая красота. У мамы зацвел пион. Красота. Вчера еще он не был раскрыт. А сегодня вот такая прелесть. Это я за плетеным забором здесь залезла, пока мамы нету. И еще здесь такие вот лилии. И чайная роза. Красота. Такие красивые, такие яркие. Роза очень пахнет. А еще там у мамы есть жасмин. Вон он там далеко, за кустами, его и не видно. Сижу, нюхаю пион. Очень классно пахнет. Обожаю пионы. Такой красивый. Даже фото сделала для Инстаграм. Хотя мне на голове бог знает что, но я фото сделала. Еще у мамы вот после дождя расцвело много вот таких вот большущих петушков. Все остальные такие красивые, но более мелкие. А вот эти прям очень крупные, красивые. А запах просто прелесть. Смотрите, какие они огромные. Запах такой нежный. И блестят на солнышке, переливаются. Сейчас мы будем запускать вот такой вот самолет. Называется леер. Не леер. А как? Планер. Планер, извините. Я не мастер. Он знает, потому что он их сам делает. Такой вот большой самолет. Да у него их так много, я уже запутаюсь. Что-то леер, что-то планер, что-то еще есть. Много. Вот я обещала показать вам цветы «Доброе утро». Они еще не закрылись, хотя уже солнышко вышло. Но вот такие вот они фиолетовые, их уже больше и больше. С каждым днем они все больше будут расцветать, так что еще я покажу и не раз. Да. И ромашечка уже расцвела, уже такая большая, красивая. И петушки здесь цветут. Все больше и больше. Мама вот эти очень любит. Мне они все нравятся, они все красивые. Ну, а я иду, вы сами понимаете, зачем сюда. Хочу сорвать себе клубнику какую-то. Они уже краснеют. То там, то тут. А мне так хочется. Женя вчера кушал, и я хочу. Смотрите, как пчела старается, собирает нектар на цветочку клубники. Здесь много пчел. Потому что здесь есть завод меда, и здесь есть пасека. В общем, они летают по всему селу. Их очень много. Вот еще пчела. Я думаю, вам хорошо видно. Такая красивенькая пчелка. Вот там она в цветочках. Старается так, трудолюбивая. Смотрите, какой огромный куст ромашек. Это все можно срывать, сушить. И потом, когда нужно, заваривать. И полоскать горлышко, например. И просто пить как чай. Полезно. По клубнике искала себе вот ягодку. И встретила такого огромного рогатого жука. Это как бы называется вроде бы жук-олень. Ну или по-народному рогач. Смотри, какой большой. Он кусается аккуратно. Сильно? Очень. Такой большой, нужно его поймать.
Я боюсь их вообще. Нет, нет! Пойдем. Пойдем, дружок. Ужас, просто ужас. Какой большой, какой страшный. Смотрите, как он рогами зашевелил. Ужас просто. Неси баночку, попроси у бабушки, быстро. Папе покажем. Ой, какой он жуткий. Тільки що його брала. Диви. Диви, так ось. Ага. Ви бачили наш кості? Ой, Боже. Вася издевается над жуком. Не, я фотографирую. Ай, фу. Они меня жестко пугают. Табанку. Процесс сделаем. Какой он сильный. Диви, хватает. Хватает, по нему муравей лазит. Хватает. Какой агрессивный жук. Банку таси. Ну так попроси у бабы. Банку таси. Культурно попроси. Пожалуйста. В общем, чтобы вы понимали, я тащу это чудище в руках. В общем, вот мы посадили его на травку, ждем Васю с банкой. Он такой агрессивный, так резво шевелится в руках вообще. Мне хочется пойти после него руки помыть, как-то мне противненько. Не люблю я жуков. Диви, как. Угу. В общем, я мою клубничку свою, которую сорвала. Буду пробовать первую клубнику в этом году прямо на огороде. Красивенькая, вкусненькая. Короче, будем идти запускать самолет. И, возможно, таскать землю. Женя наблюдает за большим жуком. Вот он там сидит. Сейчас он летит и... Заносит тебя? Да, вот так. Такой большой и страшный. Надели мы крышечку с дырочками. Ему вот такую вот, чтобы он дышал.